Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 у микрофона Дарья Топузлива. Крик снижает ставки по ипотеке. Региональный оператор программы АИЖК запустил акцию, в рамках которой снижены ставки на первичное и вторичное жилье. Теперь минимальная ставка по кредиту на покупку нового жилья для ряда категорий граждан, в том числе военных и участников программы «Жилье для российской семьи», составляет 9,9% годовых, максимально 10,5%. Ставки на покупку вторичного жилья для кировчан, которые входят в группу социально-приоритетных категорий, также снижены. Они теперь составляют от 11,75% до 13% годовых. Что касается процентной ставки по классической ипотеке АИЖК, то для первичного рынка она равна 10,9% годовых против максимальных 12%, а для вторичного от 12 ,75 – от 12,75% до 13,25% годовых. Цены на жилье при этом тоже приятно порадуют. В новом микрорайоне Черемушкин купить однокомнатную квартиру с неплохим метражом 35 квадратных метров можно всего за 999 тысяч рублей. Есть также также бюджетные предложения и в других районах города. В центре кирпичные дома по цене 38 тысяч рублей за квадрат. А в микрорайоне Зинова сейчас можно взять двушку всего за 2 миллиона. Правда, квартира осталась всего 3, поэтому есть смысл поторопиться. Дайджест недвижимости. Общежития Метакадемии должны ввести в эксплуатацию в этом году. Такие сроки указаны в программе жилища на 2015-2020 годы, пишет портал «Дом-43». В этом году с федеральных средств было выделено 35 миллионов рублей на завершение строительства. Изначально здание должны были сдать в 2011 году, однако его возведение затянулось. С 2011 по 2014 год на его строительство было выделено 132 миллиона рублей. Дайджест недвижимости. На рынке недвижимости в августе наблюдалось снижение цен. Оно коснулось как вторичного жилья, так и новостроек. На вторичном рынке квадратный метр в среднем стоил 51 тысячу 733 рубля. Здесь понижение было незначительным, меньше процента. А вот новостройки потеряли в цене сразу 2,5%. Квадратный метр в среднем обходился в 44 тысячи 990 рублей. На этом все. В студии работала Дарья Пузлива. Дайджест недвижимости.